Римские колізеї будут ремонтувати. Вперше за последние 70 роков. Вартность реставрации – 25 миллионов евро. Реконструкцию історичної споруды на наприкінці року. Завершать відновлювальні роботи у 2015-му. Я считаю, не будет преувеличением сказать, что реставрация такого масштаба и значимости не проводилась в Колизеи последние 73 года. Подобные работы последний раз проходили в 1938-1939 годах. Минулими выходными у итальянских ЗМІ з'явилася информация, что старовинный амфитеатр с південного боку похилился на 40 сантиметров. Утім, директор архитектурного памятника Колизей успокоил – споруді ничего не загрожує. «Был отмечен наклон, но он абсолютно не вызывает опасений. Мы исследуем его, чтобы понять, имеем ли мы дело с изначально существовавшим состоянием или это прогрессирующее явление. Исходя из того, что мне известно, я практически уверена, что мы наблюдаем уже существовавшее явление». Ремонтуватимуть колізей поетапно, тож одна з головних пам'яток країни лишиться відкритою для туристів. А ось транспортні маршрути біля колізею змінять, щоб не спричиняти зайві вібрації перед стінами споруди.